Она выскочила прямо на кровать и прибежала, начала меня облизывать. А потом мы с ней вместе уже через окно вылазили. За пару секунд до этого услышал, как гудит этот дрон. Вот, вот так успел жену на край кровати оттолкнуть. И сразу взрыв, и у нас обвалился потолок. Меня засыпало с головой. Вылез, где была жена, вот лежала, уже эта крыша лежит. Я ей кричу, ты жива, она говорит, шкафом придавила. Через дверь выскочила. Я ей кричу, иди в подвал. А сам выйти не мог, там уже никак, завалился выход полностью. И я в окно это. Собака еще ко мне прибежала спасать меня. Как она пролезла, я понятия не имею. Я вот тут собаку под мышку и в окно. Только прошло буквально две минуты, гудит следующий. Я ее на пол, не знаю, чем накрыл, какие-то вещи там раскиданные были. Вещами накрыл, то крикнул, закрой уши. Второй шарахнул. Я отвел ее к соседу на гараж, а сам вернулся, дом уже горел. Документы схватил. Что-то из вещей, собаку. А вторая собака вон живьем сгорела.